и мы его торжественно будем награждать. Добрый вечер. Я хотела бы подробнее немножко рассказать об этой акции, которую проводил наш магазин. Она заключалась в следующем. Целый месяц наш брендированный пирожок Таврия, который возит товары, связанные с автозвуком, ездил по городу Севастополя и нужно было сделать фотографии нашего пирожка. Нашелся один смелый молодой человек, и, можно сказать, единственный, который а прислал нам много тоже фотографий есть, нашего пирожка. А разыгрывали мы автомобильный видеорегистратор. И с большой радостью сейчас вручаем дом смелому молодому человеку, которого зовут Павел, который очень современный молодой человек, он тусуется на Фейсбуке. Вы его там можете найти. Он... Очень был активный участник. Мы его поздравляем, вручаем автомобильный видеорегистратор и желаем быть и дальше таким настойчивым, смелым, активным, молодым человеком. Поздравляем тебя! Спасибо, Караудио. Был очень интересный конкурс. На самом деле, во время э, гонок за этим пирожком было у меня много драйва. Вот, и мне очень понравилось. Жалко, что очень мало было участников, потому что на самом деле конкурс. Идея была замечательная. Спасибо. Спасибо тебе большое.